Сегодня избирается мера пресечения нашему комбату и еще семерым нашим бойцам, которые уже более трех недель содержатся незаконно. уже закончились все санкции, уже закончилось все. Им инкриминируют все то же самое, что государство сделало с ними, то есть пытки, насилие, незаконное лишение свободы. Это все применено нашим бойцам, соответственно. В чем нас можно обвинять, если государство делает все это и прикрывается законом? А какие ваши прогнозы по делу? Мы все-таки рассчитываем на честное, справедливое и объективное расследование, о котором заявлял прокурор военный Матиос, что это будет все открыто, доступно. Но с первых заседаний он сделал все точно сюда наоборот некоторые суды идут в закрытом режиме. Нас просят удаляться из зала. Наши свидетельские показания не берутся во внимание. То, что он заявлял, в течение месяца-двух дело будет в суде, это все ложь. На сегодняшний день следствие продлило свои полномочия, ознакомило всех подозреваемых, то, что будет продлено все до полугода. То бишь Объясняется тут только одним, что нет никаких доказательств вины наших ребят. Судовое заседание в лошится продолженным. Разглядается попадание прокурор видела процедурного перемениства головного вида прокуратуры генеральной прокуратуры Украины Кравченко. Про продовження строку ремальних варто відносно підозрюваного ніщенка Руслана Іннича. Нажила вже думку особишого опитанського захисту на місто долучити до матеріалів попитання про передачу передбачу підозрювані на особисту та про зобов'язання про особисту поруку за підписом. Наробили книг Денисанка Андрія Сергійовича. У нас з'явилися підстави для відводу, тому ми заявляємо вам відвід на наступних підставах. Під розгляду питання про продовження терміну тримання під вартою. Сторона захисту заявляла про питання про повернення питання прокурору. Правильних свідків, однак задоволення клопотань слідчим суддею було відмовлено. Чим поставлено сторону захисту заздалегідне рівне становище із органом досудового розслідування, оскільки в своєму клопотанні Орган досудового розслідування посилається на обставини, які не відомі захисту, а слідчий суддя відмовив у дослідженні цих обставин судовому засіданні. До розгляду даного клопотання у порядку визначеного кримінально процесуальним кодексом України. было заседание по чего добивалась защита и решение? Мы просили вызвать свидетелей, которых допросила прокуратура. Суд обязан исследовать доказательства непосредственно в суде. Эти показания принимать непосредственно в судебном заседании, а не с, с протокола допроса. То есть их необходимо. Поэтому мы просили о том, чтобы их вызвали в судебное заседание, допросить, потому что есть противоречия в их показаниях. Непонятно, почему люди знают, нигде не работающие, не работающие но по роду своей деятельности знает очень много информации, которая, ну, знаете, простому обывателю просто, просто невозможно. О количестве там, вооружения, о гневых точках и так далее, и тому подобное. Вплоть до номеров мобильных телефонов. Поэтому непонятно, что это за люди вообще, в принципе. Каким образом их показания легли в основу клопотания про продолжение срока тримарифинала. И поэтому вы после того, как судья отклонил, но вы считаем, решили отклонить это судью. На Ну, а, а, отвод судьи. да. А почему он перерыв объявил? Потому что это... отвод решает другой судья Сейчас будет перераспределение другого судьи, другой судья будет решать вопрос об отводе этому а вы решением суда довольны? еще Нет, не конечно. Решение. На сегодняшний Обычный день явно видно, что Нет. суд просто не слышит нас. Хотелось бы увидеть вот тех людей, кого мы насиловали, кого мы избивали. На сегодняшний день это все налево, да, просто наоборот. Еще год назад Матиус меня вызывал военную прокуратуру и давил на то, чтобы я на видеозапись дал определенные показания по поводу Иловайского. Я почитал текст, потому что я должен сказать, и просто улыбнулся и сказал нет, этого я делать не буду. И тогда Матиус мне еще сказал, что мы еще встретимся. Вот на сегодняшний день я вижу явные твердые его слова, что может сдерживать что сказал, что я теперь за решеткой лишь потому что в Луганской области мы не стали прогибаться по ту систему которая работает и до сегодняшнего дня занимаются одним контрабандой и зарабатываем деньги. что касается наших обвинений я думаю время все это рассудит я хочу увидеть тех изнасилованных и тех побитых, кого мы видели Их просто нет. нет. А что касается написать бумага, все терпит, вы же знаете. На бумаге можно написать все. Обидно на одно, что суд не хочет слышать, не хочет допрашивать даже тех очевидцев, которые могут подтвердить тот момент, что я никогда не прятался. У меня всегда два моих телефона, я их не менял. Они всегда были при мне. Я был в больнице, в стационаре. И в свою очередь, когда были проверки в военной части Лисичанске, я всегда проезжал на эти проверки. И в свою очередь меня обвиняют в том, что я прятался от правосудия. Что за чушь? Я сам с первого дня хочу разобраться в этом уголовном деле, который затеяла военная прокуратура. И есть уголовное дело, давайте будем разбираться, только разбираться объективно. И вникать не только в позицию прокуратуры, которая явно предвзято относятся ко всему подразделению, потому что мы явно влезли в карман кому-то. Но в свою очередь мы сделали все правильно, потому что враг не только на передовой, враг получается и здесь, за столом в белых рубашечках. И они ненавидят добровольцев лишь потому, что мы, в свою очередь, можем принимать решения по зову своей совести, чести и сердца. Вот такая ситуация на сегодняшний день.